Давным-давно, во времена царя Давида, жил-был один бедняк. Всю неделю он трудился, но в пятницу у них с женой все равно не было денег, чтобы испечь халу и купить свечи и вино к празднику. И он пошел к богатому соседу. «Я дам тебе денег отпраздновать шаббат и целый мешок золота в придачу», — сказал сосед, — «если выполнишь мое поручение. Рядом с нашей деревней есть высокая гора, и по ночам там очень холодно. Просидишь на вершине горы без одежды всю ночь, деньги твои». Растерялся бедняк, не хотелось ему идти, но что делать, согласился. Ночью залез он на гору, снял одежду и попытался заснуть. Куда там, зубы у него стучали, пальцы посинели от холода, ни на минуту не смог он сомкнуть глаз. Но раз уж решился провести на горе всю ночь до утра, то так и сделал. Наутро бедняк слез с горы, оделся и пошел к богатому соседу. «Я сделал все, как ты сказал, просидел всю ночь голышом на вершине горы, и вот пришел за деньгами», — крикнул он. «Вот еще», — сказал сосед, — «не будет тебе денег, ты жульничал, на соседней горе всю ночь горел костер, верно, он тебя и грел, потому ты дотерпел на вершине до утра». «Это ты жульничаешь», — вскричал бедняк, — «я провел на холоде всю ночь, а ты отказываешься заплатить мне. Пойдем к царю Давиду, пусть он рассудит нас». В день, когда богач и бедняк пришли во дворец, младший сын царя Шломо сидел рядом с отцовским троном. И когда бедняк с богачом подошли к ним, царь Давид сказал: «Сегодня, Шломо, ты поможешь мне принять решение». «Отец, — сказал сын, — трудно судить по справедливости, когда все мы голодны. Давай изжарим ягненка и пригласим этих двух людей отведать его вместе с нами, а после этого ты примешь решение». Царь Давид согласился. Все сели за стол. На большом блюде принесли большие куски сырого мяса. Шломо велел слугам разжечь огонь в соседней комнате. Все они, царь Давид, юный Шломо, богач и бедняк, сели и стали ждать. Всем очень хотелось есть. Прошло 20 минут, полчаса. Затем Шломо сказал: «Ну что ж, ягненок готов». Слуги нарезали мясо и поднесли его каждому. Увидев свой кусок, богач воскликнул: «Чем вы хотите меня накормить? Это же сырое мясо!» «О чем ты говоришь?» – удивился Шломо. «Это мясо готово, ты же видел, как в соседней комнате топилась печь». «Ну, царевич!» – сказал богач, – «как мясо могло приготовиться на огне, разведенном в соседней комнате? Эта печь слишком далеко». «Но ведь ты поверил, что костер на соседней горе согрел бедняка?» – ответил Шломо. «Так отчего же тебе не поверить, что огонь в соседней комнате мог изжарить этот кусок мяса?» Услышав эти слова, царь Давид тотчас принял решение. Он повелел, чтобы богач немедля отдал бедняку обещанные деньги, и тому ничего не оставалось, как согласиться. В эту пятницу и во все последующие бедняк отмечал праздник на славу. И богач больше никогда не пытался обмануть соседа, а юный Шломо вскоре вырос в мудрого и справедливого правителя.